Короче, у нас где-то летает вертолет. Такой гул только что был. Жутко страшно. У нас тут редко они летают. Ну, иногда пролетают. То вертолеты, то, короче, эти истребители, блин. Раз пролетели. Я чуть не тютюкнулась. Блин, жутко. Так где-то ж низко вообще. Слышите звук? Мне сейчас котлеты погорят. Где-то в небе, но очень низко. О, он полетел. Не знаю, видно было бы, я так смотрела не в камеру. Москитка мерцает, так что-то он кругами летает. А ну. Жесть. Где ты, жуткий? Блин, страшно. Не хотела бы я жить рядом с вертолетами, самолетами. Вот же сволочи, чего они летают тут низко так? Людей пугают.